Это Нюша сделала? Нюша, я ремонт делаю, а ты зачем обдираешь? Я ж поклюю, а ты обдираешь. Для чего? Это кто сделал? Вот это кто сделал? Чего вот это вот танцуете теперь? А, прощения выпрашиваете? Сначала пакостите, а потом выпрашиваете прощения? Кому дизайнеры нужны? Обращайтесь. Вот смотрите, у вас будет индивидуальный дизайн. Такого нет ни у кого. Это вот старший дизайнер. Вот она, бессовестная рожа. А то убежал младший дизайнер.